Вы должны молчать и слушать, что вам говорят. Всем привет, народ! Настал день обзора, так сказать. Этот телефончик я потестил порядка 2 недель. Ну и я тестировал, и не я тестировал. Тут и хозяин его тестировал, поэтому уже можно что-то сказать. Ну, во-первых, очень красивый дизайн мне понравился. Вот с этой вот оранжевой окантовочкой вообще прикольно смотрится. Плюс у нас есть такие оранжевые вставочки на задней панели. Есть у нас, соответственно, фирма. Это у нас Blackview. Здесь у нас указаны значки, то есть пылевлагозащита. У нас идет IP68, IP69 до 1,5 метров. Погружение. Вот. На задней панельке также мы имеем камеру 13 мегапикселей. То есть все вы видите, что здесь типа 2 камеры. Но на самом деле у нас верхняя камера это обманка. Это также видно по сравнению, допустим, линзы. Видите, со средней камерой. С реальной камерой, которая у нас отражает таким голубоватым, синеватым или бирюзовым оттенком. То есть это видно, что у нас реальная линза, а сверху у нас обманочка. Ну, внизу у нас есть вспышка, плюс есть отверстие. Идут много споров, что-то такое. Кто говорит микрофон шумоподавления, кто говорит клапан избыточного давления. Друзья, я не разбирал телефон, не знаю. Мне, в принципе, это по барабану, что там подавление или избыточное давление. Поэтому как есть, так и показываю вам. На верхней панельке у нас ничего нет. Слева на панели у нас имеется такая ярко-оранжевая кнопка, на которую мы можем добавить до 3 режимов. У меня же здесь стоит одиночное нажатие подводная камера и двойное нажатие фонарик. Еще можно установить долгое нажатие, какую-нибудь там 3-ю функцию. Ну, мне это пока не надо, поэтому я это не делаю. Есть шуфлядка у нас с сим-картами и, соответственно, с слотом памяти дополнительный расширяемый, то есть карту памяти можно установить. В комплекте, конечно, 1 метр кабеля, то есть Type-C и USB-A. Это само собой. Имеется такая маленькая легенькая зарядочка на 10 Вт. Все подписано. Blackview, AC адаптер. Ну, зарядочка больше как бы этому телефону и не нужна. Вскроем нашу коробочку. Ну, вы все видели, что телефон пришел заклеен вот такой пленочкой. И после снятия у нас остается защитная пленка, которая, в принципе, ни о чем. Она вся уже поцарапанная. Ну, надо ее будет со временем, конечно же, заменить. Так, добираемся до нашей булавочки. Видите, как все это выглядит. Здесь присутствует инструкция на множестве языков, в том числе, друзья, и на русском. Макулатурка такая. Ну и вот эта наклеечка с EMEями была наклеена у нас на задней панельке. А теперь смотрим наш слот. То есть у нас есть такая вот булавка очень жесткая. С одной стороны, как я говорю, палка-ковырялка, чтобы открыть саму заглушку резиновую. И уже игла непосредственно для того, чтобы нам достать нашу шуфлядку вот с этими сим-картами и картой памяти, которой у нас пока не установлена. Все очень туго закрывается, друзья. Видите, как приходится прилагать усилия для того, чтобы снять вот эту вот резиновую защиту от воды. Ну и теперь просто вставляем вот эту иголочку в отверстие и вынимаем нашу шуфлядочку. Для того, чтобы вынять нашу шуфлядку, тоже помогаем иголочкой. Иначе мы ее не вытянем. Я ее немножко предостану, друзья. У нас установлены здесь 2 сим-карты формата Nano SIM. Видите, все у меня уже вывалилось нафиг. Хотел показать аккуратно, но как всегда аккуратно у нас не получается. Формата, значит, Nano SIM. Плюс мы можем установить дополнительное расширение памяти, постоянной памяти в виде карты памяти. Вот как-то сказал аж стихами. Все, плотно вставляем, немножечко досылаем этим. И, друзья, закрываем все нашей плотно закрываем резинку. Резинки все, друзья, как здесь, так и на разъеме зарядки. Мы постоянно должны держать под контролем, чтобы все было у нас плотно закрыто. Иначе, если телефончик у вас, не дай бог, вывалится и упадет в водичку, то сюда и у нас зайдет вода, что нам не нужно. Да, не сказалось, что еще что вот эта вот рамочка у нас выступает буквально там на пол, на миллиметр. Для того, чтобы у нас вот такое вот падение где-то на пол не разбило наш дисплей. Очень приятный на ощупь пластик. Не то пластик, не то резина с пластиком тут вперемешку. Ну, как-то очень-очень в руке приятно, лежит приятно. Здесь еще по краям, не сказал, сделаны такие резиновые утолщения.
То есть все вы знаете, что телефоны очень боятся таких угловых ударов. И от чего сразу у нас уголки вот этого дисплея, допустим, могут разбиться. Так, ну что, включаем наш телефончик, задаем пароль. Face ID у нас на мне не сработает, так как здесь фотография другого человека. Вводим пароль. Ну и вот включается у нас наш телефон. Телефон довольно шустрый, то есть для своих денег просто супер телефон. Очень будет полезен каким-то охотникам, рыбакам, там, не знаю, детям. То есть для своих денег просто отличный, друзья, аппарат. Давайте сразу мы включим настроечки, посмотрим, что да как в нем есть. Нажмем о телефоне, ну и смотрим, у нас название устройства BW5200 Pro уже модель. Pro почему? Потому что в простой версии у нас 32 гигабайта, а в Pro версии у нас уже 64 гигабайта. Плюс процессор у нас в простой версии идет 4 ядра, а в этой версии идет 8 ядер. Версия Android уже 12, как мы видим. Дальше нас не интересно. Вот процессор у нас и указан, друзья, 8 ядер. Оперативная память, что интересно, может расширяться плюс 3 гигабайта, то есть у нас встроено 4 плюс 3, это итого до 7 гигабайт мы можем расширить оперативную память. Либо оставить ее, допустим, на уровне 4 гигабайт. То есть хотим на 2.15 расширить, расширяем 2.15. Хотим на 7, пожалуйста, мы расширили плюс 3 гигабайта. То есть все шикарно и отлично работает. Ну, внутренняя память у нас 64 гигабайта. Как я уже сказал, мы можем ее добавить и расширить при помощи карты памяти. Ну, дальше уже тут у нас как бы ничего интересного особо и нет. Телефон для своих, опять же, денег довольно, друзья, шустрый. Значит, что мы сейчас сделаем? Сейчас, вы, друзья, мы посмотрим с вами несколько интересных функций. Так как все это листать и смотреть, что здесь есть, в принципе, никакого смысла нет. А мы рассмотрим пару функций интересных. То есть, это функция режим в перчатках на улице, допустим. Вот хочу немножко отклониться от темы. Видите, у нас предустановлен был, что интересно, в этот телефон TikTok даже. Очень-очень интересно. Ни в одном телефоне я не видел предустановленного ТикТока. Здесь же у нас даже ТикТок уже есть. Да, так вот, у нас функция будет... Вы сейчас прямо посмотрите на улице в перчатках. Потом мы наш телефончик, друзья, посмотрим под водой. Включим камеру, как это все дело у нас происходит. Ну и покажу, как настроить, допустим, кнопочку. Как настроить сюда вот дополнительные команды, где это все искать. Все, смотрим функцию на улице, в перчатках. Значит, народ, испытываем режим в перчатках. Для этого покажи, Денис, как оно в перчатках сейчас работает. Видите, вообще ничего не работает. То есть у нас перчатки кожаные. И для того, чтобы включить, переходим в настройки. И ищем функцию, она называется как-то по-хитрому Auxiliary Function. Вот она. И просто ее активируем, включаем. И теперь у нас режим в перчатках. Видите, все четко работает в кожаных перчатках. Просто супер. То есть где-то кому-то на рыбалке, на охоте, чтобы не мерзли ни пальцы, ни руки, включаем и спокойно, друзья, пользуемся. Так, друзья, есть очень интересная функция у данного телефона. Наш телефончик может работать, друзья, как Powerbank. То бишь может подзарядить не то ваш смартфон немножечко, не то подзарядить какие-нибудь ваши гаджеты. Давайте мы посмотрим на примере, допустим, наушничков. Для этого нам понадобится кабель Type-C, Type-C, то есть двойной конец Type-C. Вот такой, видите, у меня кабель, можно запитать им даже дом. Он на 100 Вт рассчитан. И для этого мы подключаем наш кабелек в телефон. И второй конец подключаем к наушникам. И смотрим, пойдет ли у нас зарядочка. И мы видим, что зарядка у нас пошла. То есть наушнички наши заряжаются. Это мы с вами, ребята, посмотрели. Все это у нас дело работает. Теперь покупаем наш телефончик. Водички. Для этого плотно, друзья, закрываем наш слот зарядки. Проверяем также слот под сим-карты, чтобы все было закрыто четко. Вот, на нижней панельке вы видите, у нас слот зарядки есть. И также есть, что ж ты делаешь с фокусом? И также есть, друзья, у нас вот такое окно под громкий динамик, в котором мы видим
очень мелкую сеточку какую-то. Я так подразумеваю, это какая-то мембрана. Мембрана, которая не пропускает водичку. Не знаю, вам видно или не видно. Ближе я поднести, видите, не могу, уже теряется фокус. Ну что, топим наш телефончик. Для этого я подготовил ванночку с водой. Включаем, друзья, камеру. И пробуем утопить наш телефончик. Вот наш телефон готов. Включаем, ребята, камеру. Ну что, и давайте попробуем, что у нас получится. Хлоп. Вот наш телефон. Давайте попробуем, ребята, включить его прямо под водой. Видите, у нас под водой ничего не получается, а получится включить запись при помощи кнопочки, на которую я установил подводный режим, то есть подводную камеру. Итак, нажимаем кнопочку. Мы видим, что запись пошла. Это мы можем судить по отсчету времени, ну и, соответственно, по данной кнопке. Вот. Остановить запись мы тоже никак не можем под водой, только можем при помощи данной кнопочки. Также, друзья, запись можно начать при помощи боковых качелек, вот этой боковой качельки громкости, то есть качельку вверх мы запись начинаем. Качельку вверх повторно мы запись, друзья, останавливаем. Еще можно как-то переключить долгим удержанием какой-то клавиши фронтальную камеру. Но, друзья, сколько не тыркаю, почему-то не получалось. У сына один раз получилось, у меня не получается. Вот. Давайте попробуем еще, по-моему, удержание двух сразу кнопок. Видите, ничего мне не получается, не знаю, как это работает. У меня получается только включить запись и остановить запись. Так, давайте поддержим кнопочку плюс. И фронталка у нас никак не подключается. Ну, короче, как-то так. Что знаю, то показываю, ребята. Все по чесноку. Все, хорош его купать. Давайте его доставать. Сейчас начнется переключение, наверное. Нет, ничего у нас не переключается. А временами, когда достаешь из воды, я уже, конечно, это не первый тест делаю, он начинает дуреть. То есть переключать самостоятельно разные там приложения. Вот, сейчас я, друзья, посушу и покажу, как же назначить на эту вот кнопку оранжевую дополнительные функции. Итак, народ, открываем настроечки и ищем. Ищем. А что мы ищем? Ищем кнопочку жесты. Настройку жесты. Вот. И здесь у нас, как вы видите, прописана, друзья, умная кнопка. Нажимаем умную кнопку. И вот у нас есть, допустим, для этой кнопочки, вот этой оранжевой, 3 настроечки. То есть, как вы видите, у меня верхняя настройка. Одиночное нажатие. Запустить подводную камеру. Двойное нажатие у меня включить фонарик. Ну и длительное нажатие, друзья, я пока не делал. Не знаю, что сделать. Вот. Телефон предназначен не мне, поэтому пускай уже хозяин сам думает. Ну и давайте посмотрим, как это работает, допустим, на примере фонарика. Двойное нажатие. Переворачиваем и смотрим. Раз, два, и у нас включился фонарик. Раз, два, и у нас фонарик выключился. Ну, то есть можно какую-то третью функцию нажать на длительное удержание. Конечно же, эта кнопочка, видите, у меня уже тут и водичка. Эта кнопочка, ребята, является и своеобразным минусом. Минусом почему? Потому что, допустим, в кармане 2 раза нажмется как-то, и у вас этот фонарик высадит всю вашу батарейку. Так, теперь давайте посмотрим, как это все дело у нас фоткается. Сейчас я опять введу пароль, так как Face ID на мне не работает. Тут внесена уже не моя фотография. Face ID как таковой, друзья, работает только при хорошем освещении. Сразу хочу упомянуть, потому как не ждите там, как, допустим, в iPhone или, допустим, в моем же Mi 9T Pro сработка идет четкая. Здесь нужно четкое освещение. В принципе, ровно так же, как и для фотографий. Давайте снимем, к примеру, издалека снимем наш... Так, стоп, а что мне надо? Мне надо фото. Издалека снимем наш блочок. Давайте еще раз, я не обозначил его. Вот так. Сделаем увеличение. И посмотрим, как он у нас фотографирует. Фотографирует он у нас довольно хорошо. То есть сейчас у нас освещение идет идеальное, можно сказать. Прямо на стол, на этот объект падает хороший свет. Вот. А давайте посмотрим, друзья. Я сейчас себя сфотографирую и посмотрим. То есть на меня свет не падает. Я сижу в полумраке таком, полусумраке. Вот, вы все видите. И посмотрим фотку
что получится со мной. Вот видите, лицо хорошо выделяю. Давайте я, допустим, лицо выделю. Сделаем фотку и посмотрим, что у нас тут нафоткали мы. Вот, кстати, смотрите, какая детализация волос моих седых. Довольно даже неплохая, хотя я нахожусь, друзья, в тени. Видите? Поэтому фоткать можно довольно неплохо. Но опять же, я бы советовал использовать хорошее освещение. В целом, телефон могу смело рекомендовать. Опять же, не для игры какой-то там супер-пупер. Даже у меня Денис запускал игру PUBG. Она довольно требовательная, друзья, но она валит довольно-таки, ну, с этим процессором довольно неплохо. И можно в нее играть. Я, к сожалению, не знаю, как играть. Сейчас я, наверное, отсниму кадры и покажу, как в нее играть. То есть, ребята, как вы сами видели, я, конечно, в телефон не играл в эту игру, я играть не умею. Играл, ассистировал, так сказать, мне мой сынишка. Все отлично рубится, никаких почти лагов-багов нет в такую тяжелую игру, как PUBG. Вот. Поэтому телефон, я считаю, полностью достоин своих денег. Из минусов, что замечено, это, смотрите, очень большая пустота вокруг монитора, то есть большие рамки, которые особо сильно бросаются в глаза, но я думаю, по привычке это все дело не будет бросаться в глаза. Допустим, в часах от Blackview R7, на который я делал обзор, тоже люди писали, что им не нравятся сильно большие рамки, но мне как-то сынишка эти рамки ни о чем. То есть он красиво смотрится на руке, вот эти часики. Ну а здесь же, конечно, в век технологий можно было сделать рамки потоньше. Но опять же, эти рамки, я так понимаю, предусмотрены тем, что у нас телефон, так сказать, бронированный, и нужно как-то отойти от краев и защитить наш дисплей. Полностью рекомендую к покупке. Опять же, смотрите, конечно, по своим возможностям и потребностям, что вам надо. Вам надо самолет, вертолет или нормальная тихоходная машина. Вот. Ну, на этом будем наш обзорчик заканчивать. Опять же, напоминаю, смотрите в конце. Я сделал тестик, как снимает видео данный телефончик. Все, ребята, всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока. До новых видео, до новых встреч. Вот так народ снимает телефон. Давайте я пройдусь, покажу, как работает стабилизация. Стабилизация, наверное, здесь не ахти, но вот я иду по кочкам. Сами видите, какие кочки, друзья. Наши здесь молодой
молодые сосны, ветер, конечно, звук при ветре будет, наверное, никакой. Ну вот как-то так. Здесь у нас озерцо. Вот как раз вылезло солнышко. И смотрите, как получается у нас картинка с соснами. Сейчас я иду задом. Тоже смотрите за стабилизацией. Снимаю 1080p. Ты заходи, если что.